Друзья, всем привет! Вот сегодня такое видео по поводу секаторов. Обрезка у нас продолжается. И вот я хотел бы показать два секатора. Это секатор Fiskars с храповым механизмом и секатор Finland, тоже с храповым механизмом. Хотел их сравнить, показать все их плюсы, минусы, какие-то недостатки, возможно, там какие-то нюансы. Ну все, друзья, поехали! Ну вот у нас так в России сложилось. Если, допустим, кто-то думает про секатор, то сразу почему-то вспоминается фирма Fiskars. Вот она. Вот. Ну, не знаю вот изначально почему так. То есть это, наверное, самые первые хорошие секаторы, которые были у нас в Советском Союзе. Ну, возможно, в Советском Союзе, там, в России. Вот. Вот почему именно фирма Fiskars у нас занимает вот такие лидирующие позиции по секаторам. Хотя качество у них, как бы я сказал, такое, ну, скажем так, ну, сомнительное по качеству. Вот. Ну и вот фирма Finland, в принципе, имеет очень похожий внешний вид вот на Fiskars. Вот. Изготавливают эти секаторы, это фирма Центр Инструмент. Это, я так понимаю, их не просто бренд Finland. Ну, чем-то они даже очень схожи между собой. Вот. Ну вот у нас еще в России очень любят храповые секаторы. Ну, я не знаю, с чем это связано. То, что храповые секаторы у нас как бы пользуются таким вот интересом у людей, люди их покупают, очень любят, когда вот как бы смотрят очень хорошо тесты. Вот, и я вот решил все-таки сделать вот сравнение это вот дорогого секатора, ну, скажем так, относительно дорогого секатора в линейке Fiskars. Приблизительно цена у него на сейчас по Яндекс.Маркету, ну, приблизительно в районе 2000. Ну вот секатор Finland от Центра Инструмента, у него ценовая политика приблизительно в 2 раза меньше. То есть он где-то стоит от 700, ну, может быть, от 700 до 1000. То есть стоит ли переплачивать за более дорогой секатор от фирмы Fiskars, брендовый секатор, скажем так, или же купить все-таки секатор подешевле, вот такого плана. Ну, их много таких и китайских на вид, и более дорогих. Вот. Что стоит брать вот человеку? Сейчас у нас кризис продолжается уже долгое время. Вот. Что человеку взять? Вот хочет он сделать обрезку, не хочет он заморачиваться, покупать такой секатор. Хочет купить секатор один и делать им всю работу. Подойдет ли этот секатор? Вот. Какой из них лучше? Я сейчас все протестирую, все покажу и сделаю какие-то выводы. Ну вот, ребят, хотел бы поговорить еще немножко про фирму Fiskars. Вот у меня в пользовании имеется вот такой секатор P90. Вот. Купленный, ну, не скажем, не так давно. Вот. Вот я им обрезал пару деревьев. Ну, он не был так интенсивно задействован. Сложилось какое-то мнение, скажу честно, не самое лучшее. Да, скажем, ну, честно, мне этот секатор совершенно не понравился. Качество металла, вообще все косяки, вот эти вот лезвия. Вообще вот этот секатор мне не понравился. Ну вот, как я уже говорил, у меня есть 2 видео. Вот я, когда его купил, то есть снимал первое видео. Ну и потом уже через какое-то время второе видео выпустил. Ну, можно их посмотреть, ссылочки будет под видео. Вот, про этот секатор. Вот я скажу, вот этот секатор сделан в Китае. Вот этот секатор, вот этот вот храповый, P83, он сделан уже в Польше. Вот мне хочется вот их посмотреть, там через какое-то время потестирую, посмотрю, есть ли смысл, вот китайский инструмент мне не понравился, вот есть ли смысл покупать инструмент, который сделан в Польше, еще там есть инструмент, который сделан в Финляндии, более дорогой. То есть есть ли смысл или качество этого инструмента такого же, как вот китайский их собрат? Если это так, то я вообще фирму Fiskars, ну, ни в коем случае не рекомендую к покупке, так как вот этот секатор, вот в частности P90, вот, ну, он, в принципе, неплохой секатор, но все его минусы, вот мне он не очень понравился. Вот. И вот я хочу посмотреть, будет ли вот этот инструмент таким же или будет на голову выше вот этого своего собрата.
Вот, друзья, давайте почитаем. Вот его упаковочка такая бесхитростная, вот этого секатора. Вот давайте почитаем, что нам пишет здесь производитель. Вот. Ну, что этот секатор, вот здесь мы видим, что он тут типа легенький такой, вот я так понимаю, вот сделан, вот ручки у него из классного там пластика с классным покрытием, тут лезвие классно заточено, вот все это легко, все круто, там левая и правая рука, диаметр максимального среза 24 миллиметра. Ну, в принципе, я говорю, вот было написано все вот и на этом секаторе, вот была такая же информация, и я говорю, этот секатор мне совершенно не понравился. Я вот не верю всему вот этому маркетингу. Вот показываю, что Made in Польша, то есть этот секатор сделан в Польше. Вот, друзья. Ну вот скажу по-честному, вот я пользовался вот этим секатором от Finland. В принципе, секатор прекрасный. Вот. Он полностью металлический, сделан из сплава. Силюмин. Здесь сплав используется. Вот. Прекрасное здесь лезвие. Прекрасно заточено. Вообще секатор замечательный. За свою ценовую политику, то есть я говорю, это где-то приблизительно я покупал 800 рублей по Яндекс.Маркету. Этот секатор вообще в топе просто. Но у него есть какие-то минусы вот по отношению к другим секаторам. То есть я вот этим секатором, вот скажу честно, пользуюсь, только вот обрезаю малину, смородину, ну, может быть, там ежевику, когда была. Такие вот места, деревья, я, в принципе, к нему даже и не подхожу с деревьями, потому что в деревьях там немножко другая специфика. Вот. Ну, в принципе, при желании, я говорю, вот, если человек не хочет покупать там несколько секаторов, в принципе, можно этим секатором все обрезать. Вот. Ну, еще хочу сказать, вот, в дополнение, как бы, я не продаю эти секаторы, у меня нет никакого там своего магазина, или я не работаю в каком-то магазине. Это не реклама, это вот я показываю, вот я вот этот инструмент вот как бы показываю вам, чтобы вы в дальнейшем при покупке вот посмотрели видео, сам так как бы вот смотрю видео, кто люди снимают, ну и уже делаю какие-то выводы, стоит мне покупать этот секатор или нет. Вот, в принципе, вот этот секатор цена-качество. И вот я хочу вот этот вот секатор, вот взяв его в руку после вот этого секатора, вот, какой-то он детский, скажу честно. То есть, в принципе, удобно сидит в руке, вот этот вот фиксатор здесь такой, но на ощущение он вообще легенький. То есть вот этот секатор ты берешь, ну, я не знаю, гвозди можно забивать. Вот этот же секатор, он такой легенький, как пушинка. Здесь вот шкала там 1, 2, 3. Вот, ну, я не знаю, я еще им не резал, в принципе. Вот сразу косяк, то есть вот видно. Вот это вот лезвие, вот не знаю, с чем это связано. Вот смотрите, оно уже вот здесь вот при срезе вот идет в бок. Ну вот как так можно сделать? Фискарс, ну блин, почему нельзя лезвие сделать вот посередине четко, чтобы он был? Почему оно уже в бок уходит? Ну вот это уже вот сразу вот первый минус, который я вижу. Вот, ну, я бы сказал, дорогая игрушка, не более того. Легенький такой секатор, вот, лезвие тут не до конца расходится, то есть их вот так нужно немножко, вот так оно, вот, ну, храповый механизм здесь немножко, здесь вот он, механизм вот как у всех вот так вот выполнен, здесь механизм немножко уже какой-то переделанный. Ну, сейчас мы проведем тест, обязательно расширенный. Посмотрим, как у нас показывают оба вот этих секатора, что лучше, что хуже. Сделаем вывод и уже ориентируйтесь сами, что нужно вам покупать. Более дешевый секатор, металлический, или вот эту вот пластиковую вот штучку, вот игрушечную. Вот. Все, друзья, поехали, тест-драйв. Ну вот, друзья, вот такое количество у нас древесины. Я говорю, сейчас тест будет такой чуть побольше. Вот, потом покажу, вот люди еще интересуются, можно ли вот этими секаторами работать на кольцо. То есть люди хотят обрезать ветви, тоже хочу это показать, и чтобы вы все это видели и перед покупкой тоже сделали этот вывод. Нужно брать вам такой секатор или какой-то другой. Ну все, друзья, начинаем. Вот изначально вот берем вот секатор Finland. Вот, пробуем, как он будет резать. Вот, берем, это вот веточки калины, то есть я беру для начала самые такие легенькие, такие они сырые, ну и смотрим. Вот, смотрим, как он режет. Режет вообще вот прекрасно. То есть храповый механизм здесь не задействован, а вообще срез обалденный.
вы все видите. Вот, сейчас поближе покажу. Ну, вы все видите. Рез вообще просто шикарный. Берем Fiskars, берем такую же веточку. Вот. Здесь вот такая особенность. Вот лезвие не широко расходится, оно, в принципе, вот раздвигается. Вот. Я сам не знаю, для чего это так сделано. Ну, наверное, так нужно. Посчитала фирма Fiskars и сделала так. То есть вот берем. Вот. Сам режу еще первый раз. Еще как бы вот он новый. Вот достал из упаковочки. Вот пробую, как он режет. Самому даже интересно. Ну, в принципе, режет хорошо. Вот. Но ничем не лучше того же самого вот этого Финланда. Я бы сказал, рез четкий, хороший, режет за один раз, храповый механизм здесь не задействуется. Ну, в принципе, режет так же. Ну, рез идентичный, то есть я не скажу, что Fiskars здесь выигрывает. Вот. Пока ничья. Вот, откидываем эту палочку, она нам больше не понадобится. Берем вот такую вот древесину. Это слива. Древесина уже покрепше. Вот, смотрим. Режем. Финланд. Более дешевый. Режет за один раз. Здесь за два уже. Вот, рез. Хороший, четкий. За два раза. За один раз. За два раза. Ну, то есть режет вообще прекрасно. Вот срезик. Вот лезвие. Все чистенько, хорошо. Ну, секатор, я скажу, у меня вот этот секатор, в принципе, не убитый. Лезвие у него хорошо заточено. Был вот, я им как бы вот один сезон работаю. Ну, не так активно, у меня секаторов много. И, в принципе, секатор, ну, практически новый. Вот. Режет вообще прекрасно. Ну, вот. Ну, берем вот Fiskars. Вот эту веточку я уже разрезал. Вот. Ну, сейчас вот попробуем. Вот. Ну, тоже он, в принципе, режет за два раза ее. Ну, в принципе, режет так же. Вот берем сразу древесину чуть потолще. Вот, на Fiskars. Вот. Смотрим. Ну, прекрасно. Вот такое ощущение, что вот этот пластик вот уже вот работает не то чтобы на пределе, но уже он как-то напрягается. И вот я не знаю, вот ощущение, что я возьму сейчас что-то чуть потолще, и что-то здесь в этом механизме точно крякнет. Ну, пока, в принципе, режет. Вот. Ну, я бы не сказал, что рез такой четкий, как вот на Финланде. Здесь рез более контролируемый, более четкий. То есть вот я держу его в руках, более так он надежно сидит в руке. И рез такой более вот контролируемый, что ли. В принципе, рез у них одинаковый. Что здесь, что здесь. Я не скажу, что здесь вот опять выигрывает Fiskars вот со своим вот этим хвалениями. Вот 1, 2, 3. То есть это здесь рез происходит за 3 раза. Чего-то сверхъестественного от этого секатора вы не увидите. Вот, в отличие вот от вот этого. В принципе, я бы сказал, что вот этот секатор даже режет более пока четко, чем вот Fiskars. Ну, сейчас продолжаем тест. Сейчас берем более толстую древесину, пробуем дальше. Вот берем слива. Она чуть толще. То есть уже порядка около 2 сантиметров. Вот начинаем резать. Ну, прекрасно. Прекрасно. Вот хочу сказать, вот у кого секатор центр инструмент, в принципе, не расстраивается. Вот Финланд это тот же самый центр инструмент. В принципе, у них качество одно и то же. Здесь вот за исключением каких-то нюансов. Здесь вот зубчиков нету. Ну, может быть, там вот исполнение. А в принципе, сделала одна фирма, и секатор сходный с центром инструментом. Единственное, что цена у него чуть побольше, чем у центра инструмента. Ну, небольшой скрип присутствует вот у этих секаторов. Может быть, смазать нужно где-то. Ну, секатор рабочий. А так, в принципе, все неплохо. Ну, Fiskars. Давай смотрим. Тут, чтобы вот палочку сунуть, нужно вот это лезвие немножко вот расширить. Вот это вот тоже как бы... Ну, тоже с таким характерным скрипом за 2 раза. В принципе... Ну, тоже рез четкий. Вот здесь вот немножко кору задирает. Ну, это нормально. Это же секатор для сухой древесины. Вот. Ну, и в принципе... Вот
Вот такой срез. Здесь уже более 2 сантиметров. В принципе, режет неплохо. Вот, друзья, давайте возьмем палочку потолще. Туда же пробуем. Вот берем потолще. Вот это уже интересно. Это уже сухая древесина. Вот. Сейчас посмотрим, как справляться будет они с ней. Для этого секатора это, в принципе, вообще не проблема. Он разрежет ее без особых... Хватило бы сил нажать на рукоятку, а режет он прекрасно. За 3 раза срезает. Вообще срез отличный, без задиров. Прекрасно, рекомендую. Ну, берем Фискас. Хоть у него и заявлено здесь 24 миллиметра срез. Но мы же, ребята, такие. Мы пробовать будем на максимум. Да, вот здесь уже все. Не хватает ручек. Вот сразу скажу, что ручки здесь короткие. Вот у меня рука не самая большая, вот мужская рука. Вот. Ну, для женской руки, в принципе, этот вот секатор будет идеально лежать в ней, в женской руке. Вот. Ну, для мужчины, вот я так считаю, под 2 метра, в принципе, этот секатор уже будет маловат. Ну, вот со своей задачей он справляется. Ну, вот уже здесь чуть побольше. Уже как-то подозрительно хрустит, но режет. Сейчас мы еще попробуем. Хруст подозрительный. Все гнется. Вот, ребята, от брендового секатора, в принципе, который сделан даже не в Китае, а в Польше, хочется чего-то более. Вот. Но вот уже здесь побольше. То есть я вот руки смещаю в край, чтобы усилие увеличить рычаг. Но режет. И вот еще один нюанс. Вот у меня палец, вот этот палец, попадает вот под эту ручку. Вот сюда. Вот неприятная вещь. Вот сюда попадает, и его как бы здесь вот этим вот ручкой зажимает. Вот это, я скажу, вещь неприятная на этом секаторе. Здесь такого нет. Здесь он режет вообще вот даже 2. Вот срезик. Вот. Финланд лучше. Вот не знаю почему, но мне Финланд нравится лучше. Этот секатор. Но это чисто женский вариант. Вот я все-таки думаю, если смотрят меня крепкие мужчины, это не ваш секатор. И в принципе берите вот такого плана. Ну вот, друзья, вот сейчас я покажу, как эти секаторы режут, в принципе, на кольцо. Вот люди просят показать, смогу ли я им сделать обрезку на кольцо. И вывод будем делать. Ну что, вот я пришел на заброшенный участок. Вот здесь дерево сливы. Ну, это, наверное, какая-то дичка. Вот, сейчас проверим вот эти секаторы. Вот начнем с Финланда. Вот. Часто задаваем вопрос, можно ли делать обрезку этими секаторами. То есть здесь такая специфика, что здесь, по идее, остается пенечек. Ну, в принципе, этот пенечек, я думаю, особо обрезке не помешает. Вот, качественный. Ну, и сейчас я покажу, стоит ли таким секатором делать обрезку деревьев или нет. Вот напомню, что я пользуюсь, я на деревьях этим секатором не пользуюсь. Но, в принципе, вот сейчас смотрим, можно или нельзя делать обрезку на кольцо. Вот, в принципе, прекрасно видно. Делает срез, вот, составлением, ну, скажем так, небольшого пенька. Вот здесь вот пенечек вот небольшой. Вот сейчас мы, вот, в принципе, обрезает. Вот дерево. Сейчас вот здесь вот режем. Ну, в принципе, на кольцо прекрасно обрезает. Вот мы берем. Вот, ну, практически, скажем так, на кольцо. Напомню, что это дерево дички. И, в принципе, здесь не столь важно, как я его режу. Вот ветка. Вот. Ну, просто беру вот секатор, завожу его просто и делаю срез. Ну вот, я скажу, практически на кольцо. То есть, в принципе, эти секаторы годны для обрезки. Ну, вот сейчас мы эту процедуру попробуем сделать фискарсом. Как покажет себя фискарс. Ну, в принципе, то же самое. Вот режет на колечко. Прекрасно режет на кольцо. То есть вот ветка толстая, вот мы ее берем, вот вставляем. Вот, в принципе, вот, скажем так, ну, практически на кольцо. То есть эти секаторы, в принципе,
годны для обрезки и деревьев при небольшом опыте и желании. Ну что, финалочка, делаем вывод. Стоит ли брать вот дорогой секатор от Fiskars P83 или все-таки будем пользоваться довольно-таки дешевыми секаторами, вот как Finland, Центринструмент. Мое мнение здесь однозначно да, секатору Finland. То есть вот более такие дешевые секаторы, ну приблизительно до 1000 рублей, там от 500, ну самые дешевые вообще не стоит брать, вот где-то от 500 до 1000. В принципе, самые пригодные секаторы для обрезки, я считаю. Вот эта вот игрушка, ну, я могу назвать только ее игрушкой. Я не думаю, что она заслуживает вашего внимания. Это секатор для девчонок. То есть такой легенький, элегантный. Так, в девичьей руке будет смотреться прекрасно. Так, легко им обрезать, в принципе. Ну, для мужичка лучше взять все-таки вот такой секатор. Он алюминиевый, он тяжелый. Вот. А девчонки, присмотритесь вот к этому секатору. В принципе, цена, ну, 2000. Для хорошего секатора, в принципе, может быть и хорошая цена, но для себя любимый можно его купить. И, в принципе, вот смотрю, некоторые девчонки, женщины обрезают деревья, подходят с таким ржавым, блин, или здоровым сучкорезом. Ну, блин, ну купите вы хороший секатор один раз, пользуйтесь только в обрезке для деревьев. Не делайте вы, не обрезайте вы малину этими секаторами, которыми вы вот режете деревья. Он должен быть хороший, чистый. Поработали, смажьте его там ВДшечкой, там, уберите, и в принципе все у вас будет хорошо. Этот секатор будет всегда находиться в хорошем, чистом состоянии, заточенный. Ну вот, друзья, вот как-то так. Вот столько у нас древесины, вон там вон снизу нарезали. В принципе, я считаю, тест положительный. Вот, покупайте такие секаторы, секаторы прекрасные, советую. Вот, видео понравилось, ставьте классы, подписывайтесь на канал, не забывайте про колокольчики и бубенцы. Все, друзья, пока!